Как сделать правильную герметизацию балкона, чтобы было потом тепло? Помимо замены остекления с холодного на теплое, нужно обязательно сделать герметизацию полностью всего периметра балкона, примыкание пола, стен и потолка. И обязательно установить вот такие столбики утепленные, которые в дальнейшем также будут препятствовать проникновению холодного воздуха. То есть они здесь не будут холодить. В этом случае у вас с балконом никаких проблем не будет. Если вам мой репортаж понравился, не забывайте подписываться и ставить лайки. Всего доброго, до свидания.